Руководство Бердянского морского торгового порта в последнее время часто попадало в поле зрения правоохранителей. Все началось с обысков и выемки документов. Позже и об этом сообщал замминистра инфраструктуры Юрий Лавренюк. Уже бывшему исполняющему обязанности директора Николаю Ильину инкриминировали совершение ряда должностных преступлений. 18 апреля приказом министра инфраструктуры Николая Ильина уволили с занимаемой должности. По информации заместителя руководителя Департамента развития морского и речного транспорта Алексея Геращенко, к работе уже экс-руководителя порта было много претензий. В прошлом году был проведен аудит предприятия, и вынесены, ну и догана была, и певни там недолики в работе. И ему дали, чтобы устранить эти недолики он это не, не, не сделал. Это была докладная за министра о том, что он не сделал. Плюс брались от управления, которое проводило контрольно-ревизионные действия. 16 год был, был, был хороший шел. Ну, первый квартал, мы видим, падает. Почти в три раза сократилась грузовая база, сократились доходы предприятия. Приказом министра инфраструктуры на должность исполняющего обязанности директора порта был назначен Богдан Бобец, который ранее работал на руководящих должностях в Октябрьском и Николаевском морских торговых портах. По його словам, він починав роботу морской отрасли зав. отдела. Потому систему роботи знает хорошо. Останнє місце роботи я теж працював в морській галузі безпосередньо в Миколаївському морському торговельному порту на посаді заступника директора порту з організаційно-правових та майнових питань. В Бердянском порту встретили нового начальника митинга, который начался задолго до его приезда. Утром 20 апреля несколько десятков работников организовали пикет. Со временем количество людей увеличилось. Они перекрыли вход в административное здание, а позже отказались пустить законного руководителя. Аргументы, приводимые исполняющим обязанности директора, не действовали на некоторых пикетчиков. Уполноваженный орган вырешил, что я буду больше корыстным на этом предприятии. зможу зробити Молодець, краще. Это они так решили. А да. вас не посмотрите, и там. У вас это не возьмет. Но они на які спецтавицы вырешили. А это подождите, это что пришли? Это государственное. Государственное. Это государственные, государственные. государственные. Да. Вот государственные люди проводятся. Государство вырешивает. Ми Илья, не ні, я так і знаєте. Ми Ілляна. На щастя, на щастя, це не частний порт пана Ільіна. Це державна власть. За вас тонібудь отак п'ятка підстав Звільняти. Мене жодного разу не звільняли з роботи. Звільнявся я, так, як то, Ну, приймають. Мабуть, є підстави. У мене я ні разу не дав підстави, щоб мене звільнили. Так? Ви через полгода так же живете. Как Он нет. Не даю, а может быть и вовремя. через три месяца. Да, вы понимаете, куда вы, понимаю. вы идете? Понимаю, вы, Да? А с чем вы лучше, Ильина, расскажите? А я не знаю, завтра вас будут увол. увольнять Да, придется, Основная часть людей все же хотели услышать от нового руководителя, какие у него планы на работу предприятия, сохранятся ли рабочие места и так далее. Но как только разговор заходил в конструктивное русло, пару наиболее активных портовиков, поддерживаемых группой скандирующих задних рядов, умело его перебивали. Детей кормить не за что будет. Кто, кто собирается мешать кто и працювать? Будь ласка, а а працюйте. Мы будем працювать разом. Ящики за то, что мы працювали разом. Пару часов подобной перепалки ни к чему не привели. На митинге дежурили несколько нарядов полиции. По имеющейся у нас информации, правоохранители проведут разбирательство по факту заблокированного админ здания. Жалоба на действия группы лиц в городе уже поступила. Исполняющий обязанности директора Бердянского морского торгового порта Богдан Бобец уверен, несмотря на такой заказной прием, работа на госпредприятии наладится. Если вдруг так произойдет, что сегодня-завтра вас не пустят, то есть ваши дальнейшие действия? Я думаю, пустят.